Мої вітання, друзі. Ви на каналі Астролюкс. Мене звати Анастасія Великоїван і сьогодні на зв'язочку з нами астролог Влад Роз. Влада, я вас вітаю і не можу з вами спершу обговорити а, ракету Арішнік. Адже минулого тижня Росія запустила нову міжконтинентальну ракету. На жаль, це сталося по місту Дніпру. А цього тижня, все ж таки, чи є така можливість, що знову її будуть випробовувати, і куди вона може полетіти? Ну, сразу могу всех успокоить либо разочаровать для расистов, да, никакой эскалации в ближайшее время, ядерных выбухов или взрывов чего-то происходить, такого не будет от слова совсем. Ну, и звезды самое главное, астрологическая погода, не предполагает этого. Я вообще сказал, что массовых ракетных обстрелов после 17 числа, когда происходил последний обстрел, 17 ноября массовой Украины больше в ноябре не будет. Будут какие-то одиночные лететь куда-нибудь там, в Одессу там залетит чего-то, взорвет там какой-то дом. Куда-нибудь может какой-то БПЛА там залететь, я не знаю, там в какую-нибудь Тернопольскую область там или в Робинскую. Вот. Ну а массового обстрела Украины, тем более ядерным оружием, не будет. Поэтому спокойно, атмосфера погодная, очень такая нормальная, именно астрологическая. Сатурн, он замедляет все телодвижения, он приходит переходит из э, э, ретроградной фазы в директ. Ну, а Сатурн — это всегда замедление, вся ситуация. Ну, самое главное, ретроградный Меркурий. Я говорю о том, что переговоры вновь э, начали идти о том, как бы заперемирить и замерить стороны. И как я это вижу, сразу Джо Байден обрубил помощь Украине. Последние полторы-две недели нам нету никаких поставок оружия, просто она прекращена. Ну а со стороны того, что Российской Федерации, что как только нам перестали помогать, да, то они значит, не будут бить никакими, никакими кинжалами, никакими там искандерами по нашей стране и уничтожать энергетическую инфраструктуру именно ракетами. Ну и самый такой большой был блеф этого орешника привел к тому, что даже уже Джо Байден не верит в то, что ядерное оружие есть у Российской Федерации, потому что оно им только пугает. Почему-то они не хотят на своих полигонах или где-то, не знаю, там, на новой земле устроить взрыв этого ядерного оружия, показать, оно не отсырело ли, и вообще оно находится в нормальном состоянии, а посылают в сторону Днепра какую-то фейковый какой-то абсолютно орешник, который многомиллионный, говорят, что вообще может даже до 100 миллионов стоит, но при этом от него даже никто не пострадал, никого он не убил, там какие-то ранения всего лишь навсего. И иногда один какой-нибудь шахет больше значит, приносит несчастье и неудачи в нашей стране, чем вот это пусковая ракета «Орешник» или «Кедр» ее называют. А вообще говорят, что это изначально был пионер этот еще, еще в Советском Союзе, еще 50-х годов ракета. То есть устарелая, хотел сказать, дерьмо. В общем, мы сейчас находимся в затишье перед бурей. А буря у нас начнется, это вторая половина декабря. Вот там может действительно быть буря. Я вас зрозуміла, хочу ще запитати за Курську область. тому що є таке видання Reuters, яке написало, що Україна втратила понад 40% території, яку контролювала у Курській області. Натомість генштаб України а, говорить про те, що ми контролюємо близько восьми сотень квадратних кілометрів а, на Курщині. Все ж таке, як там далі розгортатимуться події а, на Курщині, що буде з нашими хлопцями? Я не вижу ніяких можливості у Горкав твоювати суджу, та саме главного кріпільний центр а, наши, наших хрібят, котрі там знаходяться. Пока мы контролируем Суджу, это будет говорить о том, что мы контролируем часть Курской области. Ну а выбить оттуда враг нас не может от слова совсем, потому что а, там находятся и счетчики газопровода, там и все дела. Поэтому они не могут прям бомбить все это дело кабами. А они нас только могут прогнать из... Если кабами, а тут невозможно просто бомбить ими, иначе будет уничтожена газовая инфраструктура Российской Федерации, и подача газа в Европу. Понимаете, в чем дело? Приходится работать собственными силами, а это тоже не получается, потому что мы убиваем как их, так и корейцев, и как бы они ни пытались пройти, сломить нас, ничего у них не получится, потому что декабрь и начало января месяца, ну и до инаугурации Дональда Трампа, там будет болотное месиво, и пройти практически нереально. да. Естественно, когда мороз ударит, это может быть вторая половина января, после 20-х числа, в феврале, тогда у них будет больше шансов, но там уже будет инаугурирован Дональд, Дональд Трамп, который нам обещал закончить войну за 24 mm -hmm. часа. Будем об этом ждать, но мой прогноз очень положительный, Суд же буде за нами, це означає, що Курська буде за нами. А у нас в Україні на минулому тижні були цікаві історії про те, що не працювала Верховна Рада України. Американське посольство зачиняло свої двері на певні дні, тому що так як писали всі змі. Россия готовила ракетный удар. Само по этим двум объектам. Чи планує ворог саме такие удары? Ну, началась информационно-психологическая война. Сейчас Нептун тоже разворачивается. Он становится стационарным. А Нептун это символ иллюзий. Бог иллюзий, Бог обманов. И вообще читается Нептун это планета мошенников и обманщиков. То есть те люди, которые действительно хотят затуманить сознание от других людей. Вот и сейчас идет Информационная такая война, запугивание украинского народа и всех и вся. Ну, а депутаты в пятницу, я знаю точно из внутренней информации, инсайд, да, просто по пятницам не работается, дорогие друзья. Надо куда-то поехать на выходные, выехать за город пока еще, значит, освоиться на новых своих домах, там дровишек подкидать. Я не знаю, вдруг будет холодно в самом городе, в Киеве. Ну и многие все запланировали, особенно женщины, да, куда-нибудь уехать отдохнуть вместе со своими любовниками и мужьями. Ну и все хотят иметь хорошую трехдневную, я бы так сказал, эмоциональную отгрузку после этого эмоционального перегруза, который происходит в нашей стране. Мой прогноз прогноз однозначный: в ближайшее время по значит, центрам принятия решений ударов Производиться не Нібуде, поэтому можна спокійно вздохнути. А в мене є ще питання стосовно заяви Зеленського. Він а, нещодавно сказав, що генерал, який не був в окопі, це для нього не генерал. А чи чекають нас звільнення а, військових керівників найближчим часом? І чи можливо так станеться, що до нового року у нас зміниться головнокомандувач? Ну, однозначно, это мой давний прогноз, и я всегда говорил, что в зимнее межсезонье будет сменен главный местник, так это не я его называю, а многие ребята, которые находятся на фронте, это, значит, тот, который сейчас у нас возглавляет, да, Сырский, вот так его называют. Ну, и самое главное, что отправят, скорее всего, и в отставку Буданова, у которого зашкаливает сейчас рейтинг, да, очередные наш. Uh -huh давать интервью и Буданов пойдет в президента, дорогие друзья, после этого. Вот, тем самым фактически быть, он должен стать спойлером Валерия Залужного, отбивать у него рейтинг, понимаете, вообще. Uh -huh. Там уже разрабатывается трехкодовка такая, да? Ну и, конечно, пойдет Зеленский и очень много будет решаться в ту дату, о которой я всегда говорил. Предварительно выборы назначены на 25.05.2025 года, и именно весной у Зеленского наибольшие шансы их выиграть. Если же выборы будут перенесены на осень, там шансы резко могут у него уменьшиться, потому что Юпитер силу власти успеха уйдет из градуса, из знака его. Значит, асценденты из близнецов и уже будут уходить в зодиакальный знак рака. Поэтому Зеленскому, чтобы победить, нужно, чтобы выборы произошли как можно быстрее, это весной. И если так получится, то у него есть шанс хороший переизбраться. Влади, скажіть, будь ласка, ще щось стосовно поділу України, тому що в ГУР повідомляють, що Росія реально має такий план розділити нашу Україну на три частини. Це їхній такий сценарій. Бачите, буде три зони: це нові регіони Росії, тобто анексовані території, проросійське державне утворення, що це може бути як не центральна Україна, і начебто спірні території, тобто західні області. Чи дійсно це план? Путіна, чи знову ж таки інформаційна війна? І якщо це правда, то чи погоджений цей план, наприклад, з Америкою з тим самим Дональдом Трампом, чи знову ж це просто такі собі слова? Ну та план нинішнього спецпідставітеля, якого вот недавно під знаком Діво назначив? Трамп, ну, пока не совсем 100% он назначил, угу. а время, да, то есть у нас там, я, я вот забыл фамилию, но он родился под знаком Девы, и я посмотрел, ну, совершенно, если это будет представитель от Дональда Трампа, то он как раз это его и есть, план разделить Украину на три части, да, но можете себе представить... Киев пророссийский город. Спорный, ну ладно, можно сказать, Одесса пророссийский город, но Киев, как он может быть пророссийский? Абсолютнейший бред, я считаю, что это абсолютно фейковая информация. И сейчас я вам еще раз говорю, сейчас будет а, ушат вот этот Дезинформация связана с планетой Нептуна. В ближайшее время начинается информационно-психологическая война. Ударим мы ядерка, не ударим. Сейчас будем разваливать Украину, не будем разваливать. Вот как бы все это будет идти к этому. Знаете, чем все это завершится? Тем, что к нам приедут тамагавки и начнут в конечном счете угрожать Москве и Сибири и дальнему востоку. Они могут лететь некоторые из них на многие тысячи километров. Я вообще считаю, что война не закончится, пока Дональд Трамп не перевезет тамагавки в Украину. И не выполнит секретный план Зеленскому под путком номер два, где тамагавки должны располагаться в нашей стране. Ну и самое главное, Украину должны прикры... открыть двери в НАТО пока не пригласят в НАТО, война будет продолжаться. Я уверен, в тот самый день, может это случиться даже вот после сегодняшнего саммита, значит, Европы и Украины, да, то есть Рамштайна или где они там встречаются, если Украину пригласят в НАТО, война очень быстро закончится. Пока Украину не пригласят в НАТО, война будет идти. Пока не приедут из Тамагавки, которые похожи на Эскадеры, но имеют дальность полета намного мощную и могут уничтожить все бункера Путина или, или Путина, в которых он сидит, вот, война не закончится. Только с позиции силы Тамагавков может закончиться эта война и раздел значит, тех территорий, на которых находится сейчас орки, да, скорее всего, они покинут территорию нашей страны. Ну а в год змеи случаются все перевороты, которые только происходят в Российской Федерации. Там и Сталина убили в 1953 год в год змеи. и в 1917 году революции происходили, свергли царя. И, значит, в 1989 году у нас Афганистан покинули орки, сами вышли из Афганистана после десятилетней войны. Так что будем надеяться, что в марте месяце в лунное затмение орки сами начнут думать, как бы покидать территорию нашей страны. Объявить себя победителями, что их спецоперация закончилась победой. Они такие, значит, все-таки уничтожили основных украинских нациков, националистов, денацифицировали эту страну, а теперь спокойно могут уйти себе Во своясі, поэтому я абсолютно вірю, що так вона і закончиться. Побіди нашої страни, побіди України. Чекаємо, віримо, і, звісно, що наближаємо нашу перемогу своїми власними зусиллями. Я закликаю вас в кожному випуску донатити на збройні сили України, тому що це саме те, що ми маємо робити кожного дня. У нас же є ще дуже цікава інформація. Її розсекретив офіс директора національної розвідки США. Там подали звіт про вбивства політичних противників Володимира Путіна. Зокрема, серед операцій, про які йшлося в документах, це вбивство Олександра Литвиненка і отруєння Віктора Ющенка. Чи дійсно Путін причетний до отруєння колишнього президента України? Ну однозначно, дорогие друзья, но ну, все это было заранее. Кстати, я в то, в то время был начинающим астрологом, и я предсказал покушение на Виктора Ющенко, и оно сбылось. Потом я предсказывал еще. Просто мало кто знает, что была заложена бомба в его поднище, его автомобиля, и он чуть ли не взорвался. Я заранее сказал, Червоненко, в какие дни недели он был начальником безопасности Виктора Юченко, это может происходить, и прям перед вторым туром выборов его чуть не подорвали и не взорвали. Так что, дорогие друзья, астролог Латрос все четко предсказывает, он предсказал Дональда Трампа, сказал, что Дональд Трамп станет президентом, все четко. Прогнозы сбываются. Ссылочка под описанием этого видео. Влад Роскум. Мой сайт. Заходите, заказывайте. Делайте подарки на 2025 год. Годовые соляры и натальные карты. Поэтому, да, абсолютно точно. И был отравлен диоксином Виктор Ющенко. И, значит, Литвиненко был уничтожен вообще. Чего знает, каким оружием, связанным значит, с радиацией. Ну, в общем, так убивал всех своих значит, людей, которые были оппонентами и предателей, вот всегда говорил Путин, да, он их так убивал. И Немцова он убил, ну и самое главное, что совершенно недавно он и Навального со второй попытки таки убил, потому что первая попытка отравления у него не удалась. Ну и скрипали, которые вот это, не недоубили их вот там, то же самое с ними происходило. А сколько было удачных покушений? 15-20 покушений только в одной Англии. мало мы о чем знаем с ними и подозреваем. Ну и самое главное, попытка убийства значит, того человека, который фактически привел к власти да, значит, на своих каналах в Британии. Да, это, не, Ходорковский, а этот второй, Березовский. Да. Вот, после чего значит, англичане решили спасти Березовского никакого Березовского в могиле нету, просто он сейчас ему пластическую операцию сделали, переделали его, и он себе по последние годы своей жизни находится под, значит, прикрытием британских служб. В общем, такая вот ситуация. Но даже его пытались тоже убить. Короче, всех своих предателей, всех своих негодяев, как считал Путин, он готов был всех убить и уничтожить. Ну и самое главное после вхождения в Киев. Значит, он должен был уничтожить практически всех оппозиционных журналистов, да? Я знаю точно, там был целый список. Например, Иван Яковина должен был быть уничтожен, дальше, Портников должен был и многие другие они должны были просто казнены. Страшные речи и на них готовый пить Владимир Путин, а против сами Россия. Поговорюють, цілком може бути економічна криза. Взагалі багато експертів говорять про те, що 2025 рік може принести такі фінансові коливання в усьому світі. Все ж таки, ми знаємо, що на Росію зараз накладено дуже багато санкцій. Чи діють вони і чи призведуть вони до цієї страшної економічної кризи на Російщині? Ну а, масонський журнал The Economist, да, у них на главні страниці. будущее следующего 2025 года, они так и написали «The World Ahead». 2025, да, и там действительно сверху планета Сатурн, а Сатурн своими кольцами все сжимает, он все нивелирует, и считается в астрологии планета Сатурн с точки зрения астрологии, вот в данном случае масонских журналистов, да, что она все будет сжимать и уничтожать. Да, и экономика таких стран, как Китай, может рушиться, и вот там какие-то небоскребы, дома, и рядом Си Цзиньпинь, то есть экономика Китая рухнет из-за ее недвижки в следующем году. Но это все будет как бы в конечном итоге показывать, что это и год самой большой активности, и как получается, на волнах судьбы будет происходить целый год. То есть некий такой взлет, когда подогревается все солнцем, активностью, и бумаги вроде растут. Но как только Юпитер покинет зодиакальный знак Близнецы, все может рухнуть. В том числе и экономика Российской Федерации, которая на дышит и дышит ровно до середины года. Как только Юпитер переходит в зодиакальный знак рака, дефолт в России, рубль, значит, доллар по 200, э, все, они просто не смогут дальше воевать. Нефть по 40 после обрушения китайской экономики, э, за, э, российский Юралс может вообще за 30 продаваться. То есть, как только нефть подешевеет, сразу не за что будет вести войну. Поэтому я все время говорю Зеленскому, вернее, так, ну, через, в том числе через нашу передачу, нужно не заканчивать капитуляции все очень быстро. Чем быстрее будет закончена война, тем мы можем меньше иметь выгод. Нам главное продержаться до лета, хоть каким-то образом, где-то до мая месяца, а дальше Рашка сама свесит лапки и сама уберется из нашей страны, потому что там будет ожесточенный экономический коллапс. И пропадут все. Колбасы не станет в магазинах, хлеба, яиц не будет на, на Пасху. Значит, ни черта, ни сметана, ничего. То есть и, стоимость яиц по 500 рублей окажется еще супер классной ценой. Будет и по 1000 рублей, и по 2000 рублей десяток стоит. Просто я вижу однозначный коллапс экономики Российской Федерации. Особенно Начинає з кінця вісни літа, там буде все Але, власне, Валерій Залужний посол України у Великій Британії протилежної думки, тому що він каже, що Росія взагалі може зробити потужний прорив на фронті. Причому він говорить про термін в 2027 рік. Не його думку, це відбудеться як тільки Росія накопичить взагалі достатню кількість ресурсів. Чи дійсно может може аж до 2027 року? Не, он говорит по-другому, по что если сейчас будут сняты санкции с Российской Федерации, о чем Дональд Трамп уже договаривается, о снятии санкций с Российской Федерации, что два года будет никого такого перемирия, что значит, раненый медведь заживит свою рану, восстановит полностью экономику, да, поставит, перераспределит все на военные ресурсы и рельсы, да, и, конечно же, новую атаку, как вторую Чеченскую войну, вот вторую вот такую большую широкомасштабную войну на Украину, он может начать действительно в 2027 году и тогда да у них будет больше шансов но если вдруг Украина уже будет членом НАТО в это время, мы же понимаем, как только война закончится, Украину сразу возьмут в НАТО. Это однозначно, это очень быстро произойдет. Запад нас не принимает в НАТО только по одной причине. Идет война, война закончится, нас мгновенно, как Финляндию и как Швецию, Швеция немножко позже да, задержалась, наверное, как Финляндию, за год примут в НАТО и уже против натовской страны в 2027 году они не смогут воевать, а то, что им необходимо эти два года передышки, это сто процентов. Но, дорогие друзья, мы за два года можем войти в НАТО, а победа Украины, я уже давно говорю, это вхождение нашей страны под эгиду НАТО и вхождение в Евросоюз. Победа Украины – это вхождение в НАТО и в Евросоюз, то, что прописано в нашей конституции. Ну і наостанок хочу запитати у вас про наших картопляних сусідів, адже Лукашенко прям таки погрожує своїм мешканцям, своїм громадянам про те, що якщо раптом у Білорусі виникнуть нові протести, то він може повністю відключити інтернет Україні. Чи можливий такий розвиток подій? Но он может отключить интернет в своей стране, а вот полк Калиновского отключить он не сможет. Ну, например, полк Калиновского в этот раз может пойти не с территории, например, Украины, а с территории Литвы, где-нибудь с Вильнюса выехать, по хорошей дороге, да, где нету никаких минных полей. <laughs> Понимаете, в чем дело? <laughs> да, он может... Да, он может отключить интернет, но пол Калиновского, вооруженного до зубов, да, со всеми значит, дронами и всей новой техникой, он не сможет это сделать. А я знаю, что такая операция готовится по ликвидации значит, Лукашенко и то, что неожиданно может произойти вот такое освобождение белорусского народа. Будет ли это решение принято, либо в самый последний момент откажутся от этой идеи свержения Лукашенко? Ну, все будет решаться 26 января, как будут происходить выборы, и насколько будет возмущен народ или не будет возмущен, и как это будет происходить. Будет сильный мороз, не сильно. Понимаете, Лукашенко поставил на ту дату, где всегда самая холодная погода, это конец января, начало февраля, значит, в Беларуси. Поэтому он думает, народ не выйдет, но я думаю, что он уже всем надоел. Ну и всякое может происходить, даже если он отключит интернет. Це точно, Білоруси також досить вольовий народ. Просто їм треба трошки більше часу, аби вони це почали робити. Дякую вам, Влада, за цю розмову, за ваші передбачення. Друзі, від вас, як завжди, нам потрібні вподобайки, коментарі під випуском. Не забувайте підписуватися та ставити на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. Звісно, що бережіть себе і донатьте на ЗСУ. Побачимось!